Было время, когда нашей планеты не существовало, соответственно и природы, а тем более эволюции природы тоже не существовало. Не было никакой органики, некому было бороться за выживание и доминирование. Вселенная была абсолютно стерильна. Но вот сейчас мы с вами наблюдаем огромное количество видов органики, в том числе и мы сами, органические существа, обладающие инстинктами и чувствами. Из этого можно сделать вывод, что природа вторична по отношению ко Вселенной, и изучая просто природу, мы не сможем найти ответы, как возникла жизнь. А вот изучение Вселенной, без разделения на космическое и земное, позволит нам найти ответы на многие вопросы, в том числе и о возникновении жизни.